Приветствуем всех гостей и подписчиков нашего канала. Сегодня такой даем рецепт, как очистить легкие и вылечить одновременно храп. Сейчас вот актуально в связи с коронавирусом. Проблема с легкими у многих имеется. И вот такой рецепт старинный, хороший. Берется Алтей, аптечная упаковка. Из нее берется 1 столовая ложка травы Алтея, заваривается 1 стаканом горячей воды и заливается все в термос. Настаивается ночь. Утром выпить за 3 приема теплым. Когда пропьете всю упаковку, то вылечатся ваши легкие и одновременно исчезает храп и одышка. Желаем всем здоровья, пробуйте, лечитесь. Всем до новых встреч!